совсем Ничего. не заметила. Просто больно. Простите, я сегодня не в себе. Мою карьеру испортил какой-то дурак на самодельной ракете. Минутку. А что это у тебя на ногах? Локоботы. Они не снимаются. Круто! Спасение от незавязанных шнурков. Из чего они? Эластичный клейкий биополимер? Да, именно. В смысле? Надо же! Блестят! Я сам. Ой, Флинт! Стив! Переводчик с обезьяньего. Стив! Немыслимо! И ты сам все это сделал? О, ты сбил меня ракетой! Ты двинула мне по лицу! Я же извинилась! О, ты знаешь, как трудно пробиться в прогноз погоды? Я всю свою жизнь готовилась к этой минуте. У тебя всего один дубль. И если ты его сорвешь, Она делает. придется опять чистить ворот. А тут не происходит? Телефон, понимаешь? Сыр? Она снимает. Это же означает... Радость! Вот радость! Моя машина? Она работает! Твоя машина? Так вот, что это за ракета. И как? Отпада! Просто потрясающе! Посмотри! Уникальную погодную явление в истории! Ты ведешь прогноз погоды? Не тащите на камеру! Сообщение. Наш невезучий стажер рвется в прямой эфир. Спасибо, Патрик. Друзья мои, трудно в это поверить, но я стою под настоящим градом из гамбургеров и сэндвичей. Все знают грибные дожди, но приходилось ли вам попадать под дождь из фарша? Для города, где едят только сардины, это просто манна небесная. И это все мне. Эту вкусную погоду создал своими руками скромный изобретатель Флинт Локвуд. Флинт Локвуд? Здрасте. Ты ответишь за разгром Сардиноленда. Флинт, гамбургеры отменные. Мой продюсер сказал, всем нравится вкусная погода. Что? Это может быть покруче Сардиноленда. Ты можешь это повторить? Пожалуйста. Нет, Я даже не Ты знаю. можешь повторить? Да вы что, сговорились? Пожалуйста, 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 пожалуйста.